Oye, a mí me importa poco lo que se diga de mí. El ladrón y yo somos socios de la avenida. Soy bandolero como el mister politiquero. El que se robó el dinero y lo postularon de nuevo. Como si fuera Caldio dos bombas. Con trampa, conspiración, la llave bota. Предприятие Донецк-Уголь непонятно. Каждый второй россиянин ощущает последствия введенных в отношении России санкций за позиции по Украине. Чудо. Пипец. Оба-на! Ты вот смотри, что? Мы заняли? Блять! Нихуя себе, блядь. Сто раз с тобой говорили, возьми, позвони человеку, сидит, ждет. Блять, Чем ну я вот должна хули ему он... звонить? Обалдеть. Ого. Обалдеть, у мужика день начался. А, там водитель был, кстати, смотри. Охренеть, это человек Поехали уже, енот. поехали. Нет, тут сейчас интересно будет. Подожди, у тебя пишет регистратор-то? Вот да. Ну, отлично. Сейчас он ему выпишет. Видишь, это... О, смотри, чем это его там стошнило? Слушай, ты, мать Тереза, иди пожалей его. Ты этот сейчас его битый охерачит, я тебе говорю. Что, он с водичкой? Что, драки не будет, что ли?
Чем это его стошнило, Сереж? Не знаю, тут смотри, по цвету на твой борщ вообще похож. Сережа! Все, что ли? Расходятся? Ничего интересного, поехали уже, давай. Ну, как минет твой, в принципе. Сережа!